Когда человек засыпает, то все его мышцы расслабляются, в том числе и мышцы дыхательных путей. Расслабляется небо и возникает храп. Расслабляется язык, и корень языка опускается на заднюю стенку глотки, перекрывая дыхательные пути. Храп прекращается и возникает остановка дыхания, апноэ. Человек продолжает пытаться вдохнуть, но безрезультатно. Такая остановка дыхания может длиться от 10 секунд до 2 минут, но в какой-то момент головной мозг понимает, что надо дышать, и выходит в состояние дремоты. Мышцы напрягаются, и дыхательные пути открываются. Человек громко всхрапывает, 5-6 вдохов-выдохов, и все повторяется вновь. И таких остановок может быть до 400 за ночь. В итоге, если сложить продолжительность всех остановок дыхания, то за 6 часов сна человек может не дышать 2-3 часа.